Всем привет! Вы на канале 88 клубков. Это канал по вязанию. Меня зовут Настя. Сегодня я вяжу стильную и очень необычную летнюю сумку с использованием деревянной основы. У меня основа полукруглой формы и имеет готовую ручку. Размеры моей заготовки 34 сантиметра в ширину. Высота изделия 28 сантиметров, эффективная глубина сумочки около 17-18 сантиметров. Заготовка имеет очень красивый благородный цвет, покрыта водоотталкивающим лаком и имеет ненавязчивый и стильный орнамент, который прекрасно впишется в любой гардероб. Также в комплекте идут заготовки для плечевого ремня. Я буду вязать в этом уроке полиэфирным шнуром карамель. Мой цвет зеленый чай, в мотке 200 метров. Это 500 грамм, нить 5 миллиметров толщиной. Но по ходу видеоурока я расскажу, как связать точно такое же изделие из трикотажной пряжи. Также я приготовила сантиметровую ленту. На каждом этапе озвучиваю размеры в сантиметрах, рядность и количество петель. Ножницы, набор крючков. Вязать буду крючком номер 5. Крючок потоньше потребуется, как вспомогательный. Все необходимые ссылки для того, чтобы заказать материалы и инструменты, оставляю в описании под этим роликом. Заказ можно будет сделать на Валберес с бесплатной доставкой. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, приступим к работе. Набрасываю нить на крючок, короткий край перед работой, подхватываю рабочую нить и создаю первую петлю. Далее набираю 13 воздушных петель. Пропускаю одну точку и в заднюю перемычку, вставляя крючок, провязываю столбик без накида. Таким образом у меня будет 12 столбиков в ряд в каждом ряду. Вяжу столбики до конца ряда. Первый ряд готов. Его ширина на этом этапе 10 сантиметров. Соответственно, это ширина донышка. Мне необходимо рядами навязать длину, которая соответствует размеру заготовки от угла до угла. Если померить по кромке, это расстояние 56 сантиметров. Вот 56 сантиметров сейчас рядами я и навязываю. Хочется сказать, что у всех разная плотность вязания. Отталкивайтесь от своих мерок. Если вяжете из трикотажной пряжи, набирайте 11 воздушных петель. В ряд будет 10 столбиков. И по трикотажной пряже мне понадобилось 52 ряда. Здесь я буду вязать узор. В конце каждого ряда петля подъема. Переворачиваю вязание, вставляю крючок в заднюю полупетлю и провязываю столбик без накида. Еще раз повторюсь, в каждом ряду 12 столбиков. Из ряда в ряд вяжу одинаково. Таким образом у меня будет красивый воздушный рифленый узор. Не забываю в конце ряда петля подъема, переворачиваю и продолжаю. Петлю подъема пропускаю, вставляю крючок во вторую точку за заднюю полупетлю, ряд за рядом. У меня провязано 69 рядов. И уже те самые 56 сантиметров, которые мне нужны. Напоминаю, это расстояние полностью соответствует той части заготовки, куда будет пришиваться вязаная часть, 56. Я перехожу к обвязке. Обвязка добавит еще по одному ряду с каждой стороны. Вставляю крючок в заднюю полупетлю и провязываю 4 столбика без накида, 3 и 4.
На 4 следующие петли креплю держатель плечевого ремня. Здесь помогу себе дополнительным крючком. Вставляю крючок и вытягиваю петлю в следующую точку. Провязываю те же самые столбики, но внутри этих столбиков деревянная заготовка. Следующая точка, также за заднюю полупетлю. И так 4. Можно аккуратно повернуть заготовку в нужную сторону и продолжить провязывать столбики в дальние полупетли. Здесь у меня еще 4 столбика до конца ряда. Перехожу на смежную сторону. В угловую точку провязываю еще один столбик для поворота. Теперь буду вставлять крючок напротив каждого ряда. Вот здесь еще один столбик в эту же точку, чтобы завершить поворот. И далее в каждую следующую точку напротив каждого ряда вывязываю столбик. Первый, второй, снова первый, второй. Ряды парами, так как они были туда-обратно. Соответственно, столбик сначала входит в прямой ряд, потом в обратный. Прямой, обратный. Так вяжу до следующего угла. В этой угловой точке я тоже провязываю несколько столбиков для поворота. Первый, второй. Готово. В заднюю полупетлю 1, 2, 3 столбика. Вместе с угловой точкой точно так же 4. На следующие 4 точки я закрепляю еще одну заготовку под ремень. Все то же самое. Провязываю до следующего угла и возвращаюсь в точку начала обвязки. У меня остаются последние столбики. Здесь угловая точка. И прерываю нить с небольшим запасом. Вытягиваю ее полностью, делаю соединение в первую кромочную косу ряда обвязки, увожу наизнанку и возвращаю эту нить в исходную петлю. Можно взять крючок потоньше, спрятать ее здесь по изнанке. Я маркировала угловые точки. От точки до точки у меня 70 петель. Эти же самые 70 петель мне нужно образовать по заготовке, для того, чтобы вязаная часть ровно и аккуратно пришилась к деревянной основе. Здесь у меня 49 отверстий, 70 точек минус 49 отверстий, 21 точку мне нужно добавить. Первое добавление отмечаю по центральной части. Сюда я провяжу сразу 2 столбика. Теперь 10 с одной стороны, 10 с другой стороны. Я примерно прикинула, что через одну, через 2, через одну, через 2. Таким образом распределяю, чтобы было равномерно. Здесь через одну, через 2. Через одну и просчитываю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Это центральная, и значит последнее добавление придется сюда, 10. 11 готово. С этой стороны я то же самое, намечаю 10 точек. Таким образом у меня получится 21 добавление по деревянной заготовке. Здесь мне удобно работать крючком 4,5 мм. Подхватываю рабочую нить и образую первую петлю. Сильно не затягиваю, достаточно свободно. Следующая точка, она намечена. В нее провязываю сразу 2 петли, делая добавление. И сюда же второй раз ввожу крючок и вытягиваю нить.
Готово. Так выглядит отверстие без добавления, так выглядит отверстие с добавлением. Еще раз, таких добавлений 21 у меня. Вы считаете по своему полотну, исходя из количества отверстий. Так вяжу до другого края заготовки. Теперь, не укорачивая нить, я перехожу к пришиванию. Удаляю маркер, вставляю крючок в маркированную точку в дальнюю полупетлю. Подхватываю петлю, вывожу ее сюда. Далее поочередно. Каждая следующая петля – дальняя полупетля. Подхватываю рабочую нить и провязываю соединительную. Следующая точка с одной, с другой стороны и соединительная. Так далее. У меня одинаковое количество точек. Пришиваю точка в точку. Шов завершен. Прерываю нить с небольшим запасом. Вытягиваю крючок полностью и делаю соединение в следующую точку, куда бы я вставляла крючок. И возвращаю в исходную точку. Здесь, здесь прячу на изнанке. То же самое я делаю со второй частью, обвязываю, добавляя 21 столбик и пришиваю остатком нити с этой стороны. Завершающие детали. Сейчас я навяжу плечевой ремень и далее обвяжу ручку, для того, чтобы она гармонично сочеталась с общим вязаным полотном. Вставляю крючок, подхватываю петлю и создаю на ваше усмотрение 4-5 петель вокруг крепления. 3, 4, 5. Готово. Отцентровываю их, петля подъема, переворачиваю. Здесь за обе дужки кромочной косы, для того, чтобы ручка меньше растягивалась и была плотной. Провязываю столбики без накида. В обратном направлении тоже в количестве 5. Далее снова петля подъема, переворачиваю полотно, навязываю рядность туда-обратно необходимой длины. Ручка может быть как на плечо, так и через плечо, по вашему запросу. Я связала ручку длиной 1 метр, укорачиваю нить с запасом на пришивание. Здесь вытягиваю нить и вставляю ее в иглу. Теперь смотрю, чтобы не было перекрута. Прикладываю ее плотно. И обычными стежками туда-обратно закрепляюсь. Здесь. Вывожу за обе дужки кромочной косы здесь. Хорошенько подтягиваю, чтобы было стык в стык. Снова. И второй раз вывожу в эту же самую точку, чтобы крепление было похоже на крепление начала. Далее снова увожу нить и возвращаю в следующую точку. Хорошенько подтягиваю. И повторяю все то же самое. Я уже сделала обвязку одной ручки, переворачиваю изделие и делаю то же самое на другой стороне. Набрасываю нить на крючок, и здесь я действую только нитью. Крючок у меня стабильно в одном положении. Провязываю столбик так, чтобы ручка оказалась внутри.
Подтягиваю нить начала, она ввязывается в полотно. Снова то же самое. Набрасываю нить на крючок, возвращаю и провязываю этой же нитью столбик. Здесь подвигаю и продолжаю. Снова нить заходит по задней стороне крючка и уходит по передней обратно. Снова провязываю столбик. Так стежки будут ровными и аккуратными. Количество кромочных петель с одной и с другой стороны должно быть одинаково. Укорачиваю нить с небольшим запасом, вытягиваю ее полностью и с помощью иглы прячу. Здесь фиксирую последнюю петлю, придерживаю и увожу иглой в толщу столбиков. Сумка получилась эффектная и колоритная. Особенно мне нравится сочетание текстур и цветов. От исходного мотка пряжи у меня осталось 150 грамм. Хватит на сумочку большего размера по донышку или на сумку-чехол для мобильного телефона в дополнение к существующему аксессуару. Размеры готового изделия соответствуют размерам заготовок. Если учитывать донышко сумки, сейчас ширина 45 сантиметров, общая высота 35 сантиметров. Эффективная глубина изделия около 24-25 сантиметров. Модель сумочки также очень круто смотрится из трикотажной пряжи. Я выполнила изделие из пряжи бисквит. Это 100% хлопковая нить. У меня цвет горчица. Ушел ровно один моток нити. Мне очень нравится рифленый узор изделия. Не требуется вшивание подклады, но если вшить подкладку контрастного цвета, светлого или яркого, мне кажется, изделие заиграет новыми красками. Здесь я также обработала ручки, обвязав их той же самой трикотажной нитью, прекрасно смотрится и перекликается с донышком сумки. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всю необходимую информацию для вас я оставила в описании под этим роликом.